Мы создали гремучую смесь. Стой! Ничего не делай. Сейчас возьму чуть-чуть снега. Убери. Смотрите. А, нет. Это кулинарное шоу. Мы делаем какую-то хуету. Добавим чуть-чуть снега. Перемешаем. А сейчас будет пиздец. Сейчас мы закинем мясо. И перемешаем снова. Уже потухло. Блять. А нет. А ну-ка дай. Ты не потухло. Дай хуйня это. Дай палку. Давай лучше. Надо понизу еще. О. Сейчас еще добавим. Мешай. Вишневый пенис. Блять, все потухло. А нет, нихуя. Мешай сильнее. Дай. Подержи тогда. Мешай сильнее, быстрее. Да, колдун, давай быстрее. Ты че, колдун, все вытащил? Ну-ка. Браво, держи. Всё. Ладно, видос заканчивается. То, что реально шоу затопил, мой любимый оператор Сет Пидорас. Удачи.